Всем привет! Перестал работать посудомойка, нормально качать горение. Достал насос циркуляционный, шум какой-то посторонний. Я его уже разобрал. Сейчас попробую. Так вот крышка снимается. Что мы видим? Болтик слетел. То есть болтик, который держит вот эти вот лопасти, просто слетел. И вот так их сточил. Вполне вероятно, что качать перестал, потому что он просто здесь вот так вот болтался. Так вот он сточен. Сейчас попробую поставить болтик на место. И буду искать вот эту штуку. Да, вот и желтое такое все от воды. Вода у меня плохая. Это соль.